А знаете ли вы, что когда человек чихает, он всегда чихает с закрытыми глазами? Это биофизический факт. То есть здесь вы ничего не можете изменить. Почему человек чихает? Потому что попадает либо микроб, либо какой-то аллерген, и происходит как бы отторжение этого ненужного микроба из вашего организма, и вы стараетесь его вычихать. Основное правило – нельзя чихать, закрывая нос руками. Это может повредить барабанные перепонки. Чихать всегда нужно из себя, но, естественно, при этом закрываться руками, хотя бы для того, чтобы ваши микробы не попадали на людей, которые находятся рядом с вами. Если большое количество людей вокруг вас, конечно же, извинитесь.